Ну вот у нас получилось все-таки. Жесть, нормальный огонь. Ой, блин. Вообще жесть. Дело вовсе не в деньгах, а в том, чтобы дошел смысл послания, что все сгорит. А чтобы этого не допустить, надо принимать правильные законы. Вот так. Нормально, да? Где-то... Не-не-не-не-не. Нормально. Вот так вот и живем. Нормально. Да, чуть не сгорел, кстати. Так разгорелся. Ну ладно. Пока прекращаем трансляцию.